Гул и взлет вертикальный, и высоко над землею щебетали созвездия, словно птицы из гнезд. Облака простирались внизу пеленою в океане февральских мерцающих звезд. И ты несся кометой в тыл туманных просторов, скорость звука оставив далеко позади, и вздыхали нам вслед сквозь экраны радаров, пораженные завистью наши враги. Но что случилось с тобой? Почему перестал ты покорять, набирать и держать высоту? Я ж твоим оперением, догоняя закаты, рассекал неземную ее красоту. Теперь видимость ноль, мы в плену облаков, за стеклом удушающий мрачный туман, а недвижные стрелки приборных счетов предрекают воздушный фатальный капкан. И ты зол, как мустанг, непокорен и дик, то ты в штопор идешь, то в пике в капотаж, но куда ты несешься, взбесившийся миг, 900 километров в час. Перекошенные от перегрузок мозги, судный день будто вышел в свой первый поход, и земля в небеса, вдруг сорвавшись с оси, устремилась дрожа на суровый отчет. Рикошетят об твой фюзеляж облака, словно пули фашистов Второй мировой. Но сколько раз предок наш уходил от врага, возвращаясь на вылет, прошитый домой. А у нас круговерть, до земли нет и мили, непослушны педали, штурвал и рули. Не видать нам обоим родной эскадрильи, нас домой приглашает притяжение земли. Ну что же, мы встретим родную с любовью, на куски разлетевшись, как с небес метеор, чтоб наши осколки звездой и луною озарили навеки отчизный простор. Мы сейчас не стрижи испытателей, а вокруг не нелепые сны. Мы несущие смерть неприятелей, не объявленной подлой войны. Не горючим, а смертью переполнены баки, и снаряды обрушатся не на врагов. Так простит ли отчизна в последней атаке на таран заходивших против мирных домов? Тангажи, кренажи в небесах оставляли нашей летной, опасной работой холсты. Мы и мертвые петли легко рисовали, но как мало сегодня у нас высоты. И растут, все растут перегрузки, и скорость к смерти из звездной глуши. Но должны за деревней ингушские нравы выполнить волю души. Так пусть деревню не ранит тобою и ее белоснежный настил. Пусть трава прорастает весною не из свежих февральских могил. Кто внизу там, татары или русские, кто побрал их, шайтан или черт? Должен я побороть перегрузки за наш общий российский народ. Что ж молчишь? Видно, трусишь эскисты. Будь смелее, меня не зли. На звездный наш океан эгоисты в эту ночь не взлетали с земли. И в последний их миг самолет вдруг ответил человеку, попавшему в небе в беду: выпускай же из рук штурвал и гашетку, уходи, я один упаду. Счетчик жизни твоей все надежды теснит, обмануть умерщвляющий взрыв. Катапульт твою жизнь человек сохранит, парашют над тобою раскрыв. Неистовые штормы с приборным отказом, а против цунами веслом не грести. На берег ты выйдешь, и, будучи асом, как саперы, не видя ошибки свои, облаками чехлили мой стан вечерами, на хребет нанося очертания звезды. Я эти наряды менять над кострами на вертелах буду у последней черты. Готов ли со мной разделить эту участь? Человек-испытатель, лихой командир, у этих костров схожа с адской горючесть, а ведь на тебе генеральский мундир. Меня мой конструктор душой обделил, потому во мне жалости нет. Мне плевать и на твой белоснежный настил, и на сотни и несчастья и бед. Нет ни страха, ни чувств, ими мне не блеснуть. Чужды мне эти все атрибуты, чтоб зловещим огнем
завершая свой путь, проложить по деревне маршруты. Но я вывел тебя из густых облаков, дальше 2 полосы выбирай, к этой жизни и в сеть неизвестных миров, на какую садиться решай. Мной сброшены узды сопротивления, выбор этих полос за тобой. Торопись, до первой лишь мгновения, столько же до роковой второй. Что ты мне предлагаешь, боевая машина, на меня накликая беду за бедой? Выбор между позор или смерть, чертовщина. Генерал поведется ли жизнью мирской? Только трус не готов к раскаленному бою, и он лишь проклятие услышит вослед, а мой катапульт пусть украсит собою офицерскую честь золотых эполет. Чехлы и мундиры, не наряды для рвений, обновку менять будем вместе с тобой, чтоб мирные хаты невинной деревни не слились воединую с нашей судьбой. Мы с тобой, истребители, выбор на цель, и Творца, и отчизну, и близких любя. Сегодня не сдвинется с места мишень, генерал вызывает огонь на себя. Золотыми ингушские горы не будут, зато будут родными вовек, значит, сына они своего не забудут. Так машине сказал Сулумбек. Что случилось со мной, я дышать перестал, и что там ангел уносит во тьму? Видно, все-таки я душу не удержал, распластав за деревней судьбу. А как я грезил ночными полетами наблюдать наш божественный мир, выходить с молчаливыми звездами в чудодейственный редкий эфир. Как любил я в свой край возвращаться, с гор высоких на небо глядеть, к башням предков душой прислоняться, духом мужества их богатеть. Как любил я свои самолеты, гул их резвых и мощных движков, и их нрав, вертикальные взлеты и скорость сверхмировых потолков. Как любил я святые аяты перед вылетом каждым читать, и в погоне за новым закатом и народ, и родных вспоминать. А как я зорко следил за страною, охраняя ее рубежи, как носился мой миг под луною в звездном небе, плескаясь в ночи. Что могло быть быстрей? Только скорость судьбы. Что могло быть милей? Только наш океан. Что могло быть больней у последней черты, чем трусливый побег и бездушный таран? Он рванул, как мустанг, непокорен и дик, то в галоп, то в карьер через раз, но оседлан, опуздан, взбесившийся миг до 0 километров в час. Не всегда смерть несут истребители, когда шансы исчерпаны все. Мир вам всем, деревенские жители, сели мы на второй полосе. Да, разлука покой не для ближнего. Мать, ты не плачь, по часам не сидей. Не средь слабых я здесь у Всевышнего, я средь храбрых, отважных людей. Выйди, если все же в разлуке взгрустнется, вечерком ты на ветхое наше крыльцо, тебе небо звездой золотой отзовется, и от редкой звезды посветлеет лицо. Не печален истории этой мотив, благодарен Всевышнему я от того, он, как жемчуг судьбы моей миг раздробив, в каждом сердце оставил сияние его. Тангажи-кринажи в небесах оставляли нашей летной опасной работы холсты, мы и мертвые петли легко рисовали, и для этой хватило у нас высоты. Ни оваций, ни славы мы с тобой не просили, но видно так вышло, мой добрый мустанг. Защищая деревню, мы границы России с тобой защитили летающий танк. Я геройски погиб, хоть не видел войны, но строптивый Запад и Евросоюз, хоть крылом прикоснетесь к границам страны, я взлетел с постамента и из мертвых вернусь. Пораженная завистью это племя изгоев наблюдало, как будет деревня пылать, но на экранах радаров только пламя героев. Нас с тобою, как трусов, им на них не видать.